Здравствуйте, дорогие друзья! Очень рада вас приветствовать на моем канале. Спасибо, что заглянули. Сегодня хочу познакомить вас с новиночками от компании Faberlic из 10 каталога, и это будет витаминная серия. Так что, кому интересно, оставайтесь со мной. Желаю вам приятного просмотра. И начать я хочу свой рассказ с витаминной серии. Это новая серия Витамания киви и авокадо, и это мист для тела. Что такое мист для тела? Компания рекомендует нам наносить его в качестве спрея, освежающего, охлаждающего, а также питательного на все тело, и также можно в течение дня на волосы, для того, чтобы освежиться, для того, чтобы почувствовать этот вкусный запах. Я заказала 4 таких спрейчика. Вот так вот они выглядят. И запах у них очень приятный. Он такой вкусный, он свежий, освежающий и наполняющий энергией, очень насыщенный. Использовать его нужно так. Распылить мист на открытые участки тела после ванны или душа. И в течение дня также можно наносить его на волосы, таким образом их увлажняя. Очень интересная серия. Мне очень понравился этот этот аромат, он приятный, вот так вот он распыляется. И стоит такой запах, больше запах киви я ощущаю все-таки. Может быть из-за того, что не очень хорошо знаю аромат авокадо. У нас редко такие фрукты, ну это как бы для нас экзотические фрукты все-таки. Но запах киви ощущается очень хорошо, и он очень приятный, и такой насыщенный. В общем, такая классная штучка, тем более сейчас на них желтая цена в каталоге. То есть при покупке двух средств они более, по более выгодной цене идут. И артикул этого средства 23,80. Так что, кому интересно, обратите внимание, действительно классная новиночка. И объем у нее 120 мл. Также я взяла из этой серии две вот такие масочки Саше с масками для лица. Я их еще не пробовала, но отзывы слышала о них хорошие. Слышала, что вот эта вот красненькая маска, это земляника и клюква. Витаминная маска с комфортной гелевой текстурой, легко отшелушивает кожу, обновляя и увлажняя ее. Нанести масочку на 10-15 минут, смыть теплой водичкой, использовать один-два раза в неделю. Я ее еще не пробовала, я думаю, что все-таки такой легкий увлажняющий эффект должен быть от этих масок, тем более, что здесь витамины А, Е и ПП. И вторая масочка киви и авокадо, тоже витаминная, эффективно увлажняет и питает кожу, моментально наполняя ее здоровьем и красотой. Также нанести на 10-15 минут, смыть теплой водичкой, использовать также 1-2 раза в неделю. Но я попробую обязательно, потом расскажу вам свои отзывы про эти маски. Я думаю, что для поддержания нашего, нашей красоты, для витаминов для лица, тоже очень неплохие масочки. Артикул у маски земляника и клюква 23,73. А киви и авокадо 23,75. И последняя из этой серии, что я заказала, это такие кремчики для рук. Тоже очень такие милые тюбики. Крем клюква и земляника. Артикул 85,28. А киви и авокадо 23,81 его артикул. И текстура у них очень нежная кремовая. Сейчас я вам покажу. Кремовая, приятная текстура. Аромат больше земляничный все-таки. В, красной, вот, в красном кремчике чувствуется. Да, действительно приятно пахнет свежесорванной земляникой. А у зеленого кремчика аромат киви чувствуется очень хорошо и он очень приятный. Да, такой прям насыщенный аромат. Кремчики эти довольно хорошо распределяются, имеют такую нежную текстуру. По-моему, они довольно неплохо впитываются. Имеют очень приятный аромат. После такого крема будет очень приятно наслаждаться этим запахом. К сожалению, это все, что было на складе из того, что я хотела заказать. В наших украинских каталогах нет пока скрабов для тела. Я видела, в российских каталогах они есть. Я очень хотела бы их заказать и попробовать. Но, к сожалению, их пока нет. На сегодня это все. Надеюсь, это видео было вам интересным и полезным. Пишите мне, как всегда, свои комментарии. Я вас всех люблю, целую. До скорых встреч. Пока-пока.